Мы находимся в поселке Балтийская Слобода 2. Сюда можно добраться за 30 минут от города. КПП, охрана, большая детская площадка. — 150 квадратных метров, 3 спальни, 2 санузла, есть котельная и большая кухня-гостиная. Обращайтесь в террасу, покупайте дома у террасы. Если вы не подписаны на наш канал, обязательно подпишитесь для того, чтобы узнавать о новых предложениях на рынке недвижимости Санкт-Петербурга.